Добрый день, я Ирина Лисовская, и мое сегодняшнее видео для любителей современных интерьеров и модных тенденций, для тех, кто задумался о камине в жилом помещении, и для таких переменчивых натур, как я. Если вы хотите камин с большим обзором по стеклу, но допускайте, что, проснувшись утром, через год, два, три, вы вдруг захотите его поменять, переставить или подарить родственникам, то это идеальное решение для нас с вами. Разберем сегодня популярные нынче в Европе готовые дизайнерские решения на примере модели Cara C03 от чешской компании Romatop. Сердцем камина является трехсторонняя топка с подъемом двери вверх. Достаточно бесшумное открытие. Красивая ручка. Камера горения футирована шамотом. По задней стенке имеет отверстие для более легкого розжига камина. Глубина камеры горения составляет 24 сантиметра. Регулятор подачи воздуха выполнен из глянцевой нержавейки и имеет отметку минимум и максимум для более легкой эксплуатации. Патрубок подачи воздуха извне. Это полностью закрытое положение регулятора. Ну и это максимально открытое. Для очистки стекла необходимо справа или слева открыть фиксаторы бокового стекла. И тогда есть возможность почистить боковое стекло и изнутри очистить фронтальное стекло. Мы закрываем. В принципе, очень удобно и легко. Корпус топки выполнен из металла 3 мм. Сверху установлен патрубок из чугуна для подключения топки к дымоходу. Может быть верхнее либо заднее подключение. Продемонстрируем работу механизмом подъема двери. Очень наглядно видно. По периметру топки установлен конвекционный кожух, выполненный из стали, в котором имеется отверстие для крепежа наружного кожуха. Внешняя облицовка набирается сегментами и крепится на конвекционный кожух. Сверху установлена конвекционная решетка, выполненная из металла толщиной 8 мм. Cara C03 – это не только красивое дизайнерское решение, но и полноценный отопительный прибор, который греет помещение за счет излучения через стекло, конвекции между топкой и кожухом, а также его можно оснастить комплектом аккумуляции весом 100 кг.